Кому интересно, как привязывать, да вот просто вокруг, сюда, под низ, и вот такой уголок берете. Он идет в комплекте с прототом. Сюда затягиваете, потом как сейфти сюда привязываете, и все. Все очень-очень просто на самом деле. И две оси нужно подвязать, чтобы они не болтались. О, какой болтяра сидит. И все, и обязательно эти связать. Я верхнюю тоже связывал, но она улетела, свалилась.